Всем привет! Мои подписчики время от времени находят классненные находки. Не, видео обещали, но пока имеем только фотографии. Я смотрел и просто ух! Я понимаю, некоторые люди скажут, да ладно, мы этот байк видели уже давно, лет 5-6. Нет, друзья, не то вы видели. Вы посмотрите, этого еще не видел никто. Копали не один день. Ну вот когда мне пришлют видео, я тогда сниму полный ролик, а сейчас просто посмотрите. Да, если у вас есть интересные находки, фото и видео к ним, а главное желание поделиться, то пишите мне под этим видео, есть там телеграм, почта и все такое. Забабахаем для вас ролик. Всем добра, берегите себя.